безопасности. Выходить на лед опасно. Не оставляйте детей без присмотра. Не выходите на тонкий, неокрепший лед. Не приближайтесь к промоинам, трещинам, прорубям на льду. Не скатывайтесь на санках, лыжах с пруда и берегов на тонкий лед. Не переходите водоем под места. Не выходите на лед в темное время суток и при плохой видимости. Не выезжайте на лед на автомобилях в необорудованных дорогах и рифах. Единый телефон службы спасения 112.